радоваться видеть ваши сердца будут тут открыты для слова Божьего для наших свидетельств которые просто придуманы нами вот. а мы все это прошли и все это мы пережили вот. я лично так, Божье свидетельство Божьей славы который просто Господь поменял мою жизнь и только Господь только он один в силах это все сделать Наша жизнь это просто большой магазин, большой супермаркет, в котором за все нужно платить. У Бога все бесплатно, только нужно быть ему верным. Соблюдать его заповеди. Многие меня уже здесь знают, многие меня уже свидетельства говорили, что больше половины своих лет я провела в местах решения свободы. И с каждым разом я пыталась что-то изменить в своей жизни. Казалось, что я выйду, буду умная, буду делать все по-умному, по-хитрому, сидеть уже я не буду, и ничего у меня не выходило. Я выходила с каждым разом все больше и больше, и страшнее, и страшнее замешала преступления. Грех так меня затягивал. Я не боялась тюрьмы, я не боялась, хотя начинала все с малолетки. И мне тюрьма была не страшна. И каждый раз меня грех засасывал, засасывал, засасывал. Начинала с маленьких крадишек, с наркотиков. Окончалась вообще просто таким страшным преступлением. Ну, Когда-то в свое время я просто задумалась, кому же что-то продолжаться. Мне не хотелось умереть в мне не хотелось забиться с даже Я понимала, я знала, что моя знакомая, моя подруга детства, и я пришла в не перемены, я я себе задала вопрос. И так важно, и сам себе сейчас задать вопрос. А ты что, хуже меня? Ты что, не сможешь жить так, как я? Без греха, без наркоты, без занюхать и понюхать. Да сможете, сможете, но за только время для себя конкретное решение, что вы устали, что вы устали, что вы не хотите, что вы хотите жить по Божьему. Девки, услышьте меня, это такой кайф, мне казалось раньше, наркотик, это самый классный кайф. А самый классный кайф, это сейчас, я уже 10 лет с Господом. И я только сейчас, за эти 10 лет, поняла, что самый крутой кайф, это жить за Господа быть верным ему, потому что только Господь дает истинную свободу. В слове сказано «познайте истину, и истина вас сделает свободным». Mm -hmm. У меня знаете сколько было зависимости, просто я была зависима абсолютно от всего, ну я имею в не только от водки, от надпольчика, я была зависима полностью от всего. Но Господь услышал мои молитвы. Я помню, как я пришла на реабилитацию, да Ну, и Пришла, ну привезли да? <смех> это. <смех> я только, я еще, думаю, я это желание, никогда Библии не открывала, а, когда я его не держала, вообще была противница. Мне всегда говорили, я всегда всем говорила, да выходишь от нас, чтобы получить гармозучие <laughs> просто, получить и отвалить. Вот. Но когда коснулась и меня, и я приняла для себя решение поехать на адаптацию. <laughs> Я поняла, что надо открывать Библию и надо читать. И я просто вот так на ума ее открыла, мне попался 114-й псалом. И Господь услышал мое моление и преклонил ко мне ухо свое. Преклонил, девочки. Я взмолилась к нему. Я не могла молиться, хотя не важно, как, как вы будете молиться, я молилась, как могла от сердца молилась. Не надо заученных стихов, не надо заученных фраз. Я молилась, я просила Бога. Господи, пожалуйста, помоги мне. Помоги мне избавиться от всего этого греховного. Я устала. Вот просто дай мне свободу от сигарет, от того, от этого, от всего. И Бог услышал меня. Бог услышал меня. Бог спас меня, девочки. Вы не представляете, в каком состоянии я освободилась после 8 лет. Я была просто маленькая и подмаленная. Это средний срок 8 лет. Но Бог дал мне силы, дал мне все, что мне, ну, все, вот все. То, что я никогда не имела, я сейчас имею все. Я имею работу, я имею большую благословенную а -а -а. семью. Я люблю, я, у меня есть брат Витя Щука, которого мы все любим. Только я одна люблю, вот, мы любим его все. Потому что он как, ну, не как опасный а наш, он за каждой овечечкой ходит, за, каждый, за каждого человечка переживает, по 155 раз на день звонит, все хорошо, а не все хорошо. Хотя у него тоже есть семья, ребенок. Вот. Я просто призываю, девки, Не просто пошли, пришли, послушали и ушли. Задумайтесь, чего вы сейчас здесь сидите? Ну чего? Зачем? Оно вам надо. Оно вам надо? И сейчас, наверное, каждый из вас думает, как мы ну, там ребенок дома, а когда на свободе мы не думаем ни о детях, ни о мамах, ни о папах. А когда попадаем в тюрьму, мы сразу начинаем об этом думать. И я почему это говорю, что родители, дети не вечны, а Господь, Он вечен. Поэтому я призываю каждую из вас, вот просто каждую, просто мелкими, да, не сразу. У меня тоже не сразу получалось все. Ну просто вот, ну, мне и того хотелось, и того хотелось, и того хотелось, не все хотелось. Но как только меня посещали эти мысли хотения, я сразу взывала к сразу говорила, Господи, папочка, пожалуйста, избавь меня от этих мыслей даже. Я не хочу, я не хочу возвращаться туда, откуда ты меня достал. Он просто меня вытащил с такой грязи, которая я просто утопала. Я неоднократно, когда была на свободе, я неоднократно умирала от наркотика. Я просила, говорю, Господи, пусть я уже лучше сдохну, чем вот так вот мучиться, а в нить Просто лучше я ум... дай мне, чтобы я сдохла. Но у Бога был на, на меня свой план. Спустя много лет я сейчас уверовала, я могу, могу, приходить, приезжать и говорить вам, что Бог живой, Бог есть, Бог любящий, Бог заботливый. Только с Богом и в Боге успокаивается моя душа. Девочки, без Бога услышьте, ничего у вас не будет. Ну вот не будет. Но ну, вот каждый из раз думает, да, выйду, все будет нормально. Не буду бухать, не буду колоться. Выйду, зайду. Будете. Наркотики умеют ждать. Водочка тоже. И опять будет оконцовка, марганцовка. Опять будете. тюрьма, столыпин и так далее. Тут говорю, тоже мой последний срок. А как не приедешь на Опа! Привет! Так самое и Девки, не будет ничего без Бога. Услышь, не будет. Только свободу от всего этого дает Господь. Девки, я же Если кто-то думает, что жалко. когда мы начинаем, да. это хочется вам донести, что есть Нормальная жизнь, нормальная жизнь, девочки. Не вот тут сидеть с бирочками, а ходить красивыми быть благословенными, получать благословение от Господа. Я не знаю, Господь так меня благословляет во всем, ну просто, ну он не только меня благословляет, он благословляет всех, если видит искреннее, чистое сердце. Бог сказал, чистым по чистому, слухам он будет поступать по-лукавому. Если кто-то думает, что приеду, оденусь и отвалю, не пропадьте. Вы просто не пропадьте, девки. Бог поругает не вам. Что будете сеять, то будете пожинать. Что я весело вам говорю? Все. Сюда не так. Я просто говорю, девочки, задумайтесь. Задумайтесь, пока у вас есть время. Вот прямо сейчас, прямо здесь, примите решение. Примите решение. Адаптация, реабилитация и Господь. Господь, который поможет пройти. Я прошла со своим багажом. Просто у меня был такой багаж. Мне кажется, тут ни у кого такого багажа нет, как у меня всего. Всех, всего мусора, всей грязи. Но я его оставила благодаря Господу. И каждая из вас может его оставить, покаяться, принять Иисуса Христа в свое сердце, получить спасение и жить нормальной жизнью, жизнью с Богом. Пусть осталось, чтобы Бог благословил. Мы вас очень всех любим, мы молимся за вас. И мы просто вас любим, и Бог вас любит. Каждому,